Ежедневно миллионы людей пользуются мылом, ставшим абсолютно необходимым атрибутом жизни современного человека. Мыло было изобретено около 6000 лет назад, но кто и когда точно получил мыло, до сих пор остается загадкой. Летят тысячелетия, и на смену первым мыльным растворам из воды древесной золы приходят все новые разновидности мыла. Якутские ученые нашли формулу для разработки антибактериального туалетного мыла с содержанием экстрактов полыни и ползучего тимьяна. Один из авторов изобретения, директор Арктического инновационного центра СФУ Иван Троев, отметил, что мыло уникально наличием активного состава растительных экстрактов с научно доказанным трансдермальным эффектом. Мы создали мыло, обладающее антибактериальной активностью в отношении граммоположительных и граммоотрицательных бактерий, которые снижают риски возникновения негативных дерматологических проявлений. Это единственный на рынке гигиенических продуктов с научно доказанным трансдермальным эффектом, содержащий водный экстракт якутской полыни. Российский патент на эту технологию уже получен, и на ее основе будет создано скраб-мыло со стружкой из мамонтовой кости. В арктической зоне, по оценкам, остается 150-180 тысяч тонн костей мамонта, и при этом 70% на территории Якутии.